Как большой всенародный праздник. Он принес нашему народу мир, а детям спокойное детство. 9 мая 68 лет назад закончилась Великая Отечественная война. В этот день фашистская Германия признала свое полное поражение а наш народ победил. Но победа отдалась стране, дорогой ценой, погибли миллионы солдат. В этот день память ваши чтят минута и молчания. И сейчас, ребята, давайте все вместе, стоя, встаньте. Стоя и молча, почти память тех, кто отдал свою жизнь за нас, за мир на земле. Я знаю от папы, я знаю от деда 9 мая пришла к нам победа. Тот день, когда весь народ ожидал, тот день самым ярким праздником стал. В этот день весенний солнце ярче светит. В этот день счастливые радуются дети. красоту, что нам дали природа, а стояли солдаты в огне. Майский день 45 -го года стал последней точкой в войне. Пусть сегодня повсюду салюты звучат в честь нашей страны, в честь павших солдат. Вечного не величия Завтрашних дней За все, что есть сейчас у нас За каждый наш счастливый час За то, что солнце светит нам Мы говорим спасибо вам Нет, мы побеждаем в войне Всем злым и черным силам должна трава зеленая быть, а небо синим синим. Нам нужен радостный мир, и все мы будем рады, когда исчезнут на земле все пули и снаряды. Ми мир – это главное слово на свете. Мир очень нужен нашей планете. Мир нужен взрослым, мир нужен всем. Ребята, давайте все вместе скажем. Мир нужен всем! Еще раз, все вместе. Мир нужен всем! Молодцы, давайте светлый, радостный день! Повсюду в городах, обелистских цветах стоят. Все люди несут цветы погибшим воинам, солдатам, которые защищали нашу родину. Наши мальчики вырастут и тоже пойдут служить в армию. Будут готовиться быть защитниками нашей отчизны. Давайте сейчас споем об этом песню.

<свес> ну что? <свес> Молодцы! <свес> Молодец! <свес> Давайте, раненые, покажите нам свои ручки, как вам шли сестра. Вечера. Молодцы, девочки! Давайте попробуем с вами. Готовы? Все вместе считаем.